Тись програму наголос новий склад Верховної Ради, який українці обрали 26 жовтня, сформує і наступний уряд України. Яким він буде і чого слід очікувати від його роботи? Спробуємо спрогнозувати. З нашим гостем це політолог і соціолог Євгенко Копатько. Вітаю вас у нашій Здравствуйте. студії. Власна Власне, ЦВК вже оголосило склад нового парламенту. Тепер тема номер один, звичайно, це формування уряду. Кандидатура Арсенія Ценюка на посаду прем'єра. Ну не виникає ніяких сумнівів. Тоді як навколо призначення спів. спікера і керівника силового блоку точаться різні дискусії. Яким будет расклад ну, Я вам скажу больше и по поводу отношения к будущему премьеру. Тоже, несмотря на то, что Порошенко пошел на определенный компромисс. И он хотел своего человека предложить э, стать главой кабинета министров. Ну, официально предложил Арсению Цунякову. Но дело в том, что, в общем-то, вот борьба за власть, которая была. Да, то есть, вы понимаете, выборами все не закончилось. Выборами все началось. Вот, как бы, вот мы об этом говорили не единожды. Выборы это некая промежуточная точка, которая, в общем-то, окончательно легитимизировала эту власть. А теперь вопрос, касающийся назначения министров. Здесь есть довольно серьезная проблема внутри уже этого пула, потому что тут борьба за министерские кресла будет. Я о силовом блоке чуть позже скажу. А вот, скажем, отношения и восприятие Арсения Суника, люди, которые представляют, допустим, другую ветвь власти сейчас. То есть я думаю, что здесь будет достаточно много еще таких неожиданных вещей, но и даже если вспомнить те сейчас выяснения отношений, скажем, относительно министра Прода, да, по поводу подписания под, по, по, южноафриканского э, поставок угля ага. из Южной Африки, то я могу сказать, что это только начало, это первые ласточки. Теперь о силовом блоке. Вот я вот, когда ехал на эфир, я попросил походу, может быть, что-то к обеду выяснится, потому что э, какая-то информация будет новая. Но пока никаких особых э, решений нету. Безусловно, два э, фактора силы, это Арсений Цунюк и Петр Порошенко, они будут каким-то образом перетягивать на свою сторону ключевых игроков. И в данном случае освобождается ниша для других персонажей. Ну, имеется в виду, как минимум два, может быть, и три политических проекта, которые прошли в парламент, и которые каким-то образом будут выстраивать свои отношения друг с другом. — А насколько этот блок важливый? Какой? — Силовый. Но За я думаю, что это учиться? ключевой. В условиях военных действий, извините, это блок ключевой. Министерством обороны, это МВД, это прокуратура, это все, что связано вот с отношениями, это глава СБУ, это на сегодняшний день ключевые должности по той простой причине, что ситуация в стране такая, что, ну, собственно, на все времена это люди, люди которые, в принципе, призваны каким-то образом защищать и контролировать действия власти или бороться с врагами власти, если уже так говорить прямым текстом то я полагаю, что в условиях вот причем еще помимо военных действий еще и кризис экономический, кризис политический, то есть он еще не преодолен. Солидарность, которую продемонстрировали на выборах, свидетельствует о том, что относительно меньшинство общества, но большое меньшинство, это нужно понимать, оно в общем-то достаточно жестко сейчас контролирует власть, но здесь же наворачивается уже и внутренняя проблема, которая помимо военных действий еще будет давать о себе знать экономика. Об этом эксперты говорили не единожды, но как вы понимаете в условиях избирательной кампании говорить об экономике, которая находится в плачевном состоянии, не представлялось возможно не потому, что это хорошо или плохо. Просто ну, это логика борьбы. А сейчас, когда вот люди, условно говоря, заняли определенные места, определяются, кто будет руководить каким министерством, они решают, а кто будет нести ответственность за это все. Слово ответственность является в этом случае ключевым. Між тим, інтрига номер один майбутнього уряду це все-таки Володимир Гройсман. Його називають таємною зброєю Петра Порошенко, тому що ем, він покликаний, нібито, витягнути рейтинг з прірви Порошенка. Так і яке місце для нього буде відстоювати президент? Ну я вам хочу сказати, по чому Петра Порошенка нужно із пропасти витаскивати. На самом деле, до останнього времени у нас было два самых рейтинговых политика в стране. То, що і отразилось на результатах виборах. То есть, У Петра Порошенко рейтинг позитивных оценок был за 50. Нравится это кому-то или не нравится. И у Арсения Ценюка. Был такой же рейтинг за 50, но у Петра Порошенко чуть больше. Учитывая, что мы знаем, как по, по ходу избирательной кампании произошла конвертация его личного рейтинга в рейтинг политической силы его имени. Арсений Петрович, он несколько позже э, э, старт сделал кампании, потому что еще в сентябре мы в замерах не упоминали Народный фронт, понимаете? И он резко произошла конвертация его имени, связанная с, с этой политической силой. Потому, И вот что... сразу, как премьера его позиционировала. Безусловно, безусловно, его сразу абсолютно это абсолютно очевидные вещи и в данном случае произошла конвертация вот может быть на финише он был немножко быстрее но я хочу сказать одну очень важную вещь что вот это 26 октября это пик популярности нынешней власти. Не кто сейчас там. Группа людей. Или, потому что э, она, этот, добирался, вот этот рейтинг популярности, позитивных отношений, еще вот той информационной кампании, которая была. А сейчас нужно отвечать на вопросы, которые нужно отвечать. Здесь и сейчас. Почему стремительная кампания? Люди ждут ответов. И хотят очень быстрых ответов. Потому что это, собственно, многие политики стали заложниками этой кампании. Они уже сказали, что будут быстрые решения. Люди говорят, давайте решение здесь и сейчас. Если не будет, то вот эти вот Кривые быстрого взлета чреваты э, кривыми быстрого падения. И естественно, э, в этой ситуации э, они, э, не нужно спа им надо всем рейтинг спасать сейчас, всем людям, которые имеют рейтинг, потому что это их амортизационная подушка. Это их окно возможности для того, чтобы предпринимать шаги, я не, я не люблю это слово непопулярно, но какие-то жесткие меры, какие-то решения, за которые они будут нести политическую ответственность и отвечать рейтингом. Но вот сейчас, я думаю, так он, обетянка, Вот так, понимаете? ну, Но, ну, ну вы понимаете, выбор. ведь только обещаниями одними вы не проживете. Потому что я еще раз говорю, что специфика компании, где-то они все заложники, что мы быстро будем решать какие-то проблемы. Вот это как бы важно. Люди ожидают быстрых решений. Потому что, подчеркиваю, это относительно меньшинство. И по большому счету, Меньше половины проголосов... ну, приняло участие в голосовании людей. Выпал огромный пласт людей, живущих на Юго-Востоке. Я не говорю только Донецкая и Луганская область. Вот. Почему? Потому что там происходят свои движения, там происходит свое какое-то Своя жизнь, которая в полной мере не отражена на, на жизни Украины. Я считаю, что это тоже мина замедленного действия, которое впоследствии будет влиять на власть, потому что ухудшающаяся экономическая ситуация еще, кстати, одно обстоятельство фрагментация политической жизни страны. Смотрите, в Закарпатье одна история. В Винницкой области другая история, в Днепропетровске третья история. Да, Балансу регионального баланса интересов это, не буду Вы Понимаете, пристало. феодальная раздробленность, она такова, что ну, из истории Киевской Руси надо смотреть было одно княжество, потом поделилось на три. Потом Потом их было больше, а потом оно поделилось на мелкие княжества, а потом пришли татары. Ну, вот как-то так. Но только это растянулось во времени и пространстве на пару веков этот процесс разложения государства. Но ну, вот это вот, вот регионализация страны. Она как бы процесс объективный в нынешних условиях. Я не скажу, что он хороший и плохой. Скорее, конечно, со знаком минус. Потому что в условиях вот, кризисных явлений в стране, которые присутствуют, местные элиты пытаются каким-то образом консолидировать вокруг себя и бизнес, и политические возможности, если хотите, силовые. И я думаю, со временем вот, вот эта регионализация, она будет влиять на политику центра. Поворачиваюсь до Гроисмана. Какое место для него готовит президент? Ну, видите, я попытался пространно уйти от ответа, да я... но я, понимаете... Ну, потому что место говорили, быть? что он может быть спикером. Вы знаете, я хочу сказать, что, безусловно, эта связка действует довольно много лет, потому что оба из Винницы есть довольно сложившиеся отношения, Хорошая, хороший имидж у Гройсмана. Речь идет о том, что главой кабинета министра он не стал раз. Насчет спикера, там желающих есть еще много, потому что если это коалиционное соглашение, извините, должны быть договаривающиеся стороны. Скорее всего, борьба за спикера тоже будет серьезная. Но там же есть еще игроки, которые тоже хотят очень важных и знаковых мест. А как вы знаете, у нас в стране их сейчас три. Президент, Кабмин и Верховная Рада. Ну и есть еще люди, которые влияют на территориях. Я думаю, что для Гройсмана, скорее всего, он еще будет какое-то время находиться в засаде, потому что вопрос о Кабмине, может быть, он и решен уже, да? Вопрос, касающийся спикера, я не готов ответить, если честно. Потому что я думаю, что здесь довольно много таких вот составляющих есть. Скорее всего, возможно, пока некий такой резерв, довольно, ну, на сегодняшний день это как бы рождающийся политический тяжеловес. И вот этим ресурсом нужно, на мой взгляд, аккуратно воспользоваться. Пока, я думаю, я бы осторожно посмотрел на эту ситуацию, насколько он свои возможности. Он все-таки управленец. А спикер это роль больше политическая. Хотя я понимаю, что спикер Кір рішає очень багато задач и вопросов по організації роботи парламента внутри. Но я подчеркиваю, що конфлікти тільки починаються. І це просто об'єктивна реальність, яка есть. то не є хорошо, не є сплоха. От сейчас вот буде обостряться борьба за власть внутри победившей власти. власті. Узьмі поширилася інформація, що Юлія Тимошенко може очолити міністерство закордонних справ. Як ви вважаєте, ну наскільки це престижно для людини, яка в свій час була прем'єром і політика, який претендував на президентський крім. Ну, вы знаете, вопрос сейчас для страны, я не знаю, как вот политики, вот я пытаюсь думать как политики, да, вот общаясь с людьми, вот, которые обременены властью, да, но я полагаю, что, наверное, не место красит человека, а человек место. То есть это достаточно статусная роль в нынешних условиях, потому что для Украины очень сложно сейчас выстраивать отношения в внешней мире, потому что есть по большому счету два вектора. Это Запад и Россия. Вот и здесь, если человек способный будет выстроить эти каким-то образом отношения, найти компромисс, потому что ведь Западом тоже не все, слава Богу. И уже сигналы идут от Запада, Запад от нас устал. По Большому счету. И те заявления, которые от, уже от ряда ведущих таких знаковых политиков Европы, они как раз свидетельствуют о том, что ребята уже как-то пытайтесь решать проблемы сами, а здесь для того, чтобы мы были интересны, мы должны договариваться внутри. А человек, который представляет Министерство иностранных дел, полагаю, что как никогда важна его роль сейчас. Потому что вы знаете, был э, недавно статус президента выше. Потом сейчас э, Верховная Рада, и естественно э, премьер имеет достаточно более, большое количество полномочий. Но здесь все равно будет борьба, это борьба, это будет противовесы, потому что люди, все команды новые, парламент очень серьезно обновлен. И в данном случае, я не знаю, как по мне, эта должность очень интересная. Так потому что, что, брат... что человек как бы становится над ситуацией где-то. У него есть, конечно, невероятно сложная задача, но я бы обозначил среди как интересных министерских должностей, должность министра становится абсолютно знаковой. Ви кажете про оновлення парламенту сьогодні у новому складі Верховної Ради є мільйонери, мільярдери, політичні активісти, громадські діячі, польові командири. А, власне, наскільки можна змінити, наскільки може змінитися обличчя парламенту? І наскільки ефективними в своїй роботі будуть люди, які фактично не працювали в законотворчому процесі? А, ну ви знаєте, завжди у нас от є от, е, таке, що запрос на нове політичні сили? Уже цей процес пройшов. Він зайшов десятому му и 2014 году дважды. Очень много новых людей зашло в политику, которые сейчас э, находятся у руля власти. И вопрос, э, насколько... Вот эти вот изменения могут быть как бы серьезные вот с приходом новых людей. Я полагаю, что этот парламент менее профессионален, чем прошлый. Потому что 2012 год сказали, что парламент обновлен на две трети, и сказали, что более хорошего решения быть не может. Это ротация. Через полгода вы поднимите прессу, посмотрите, что люди говорили. и Сказали, что более плохого парламента не было. Но это же было условия в условиях президентской парламентской республики. А теперь представьте второй вариант это парламентская президентская республика. Доверие к парламенту. Должно быть, ну, строится на, консенсус, на консенсусных действиях, вот, на консолидированной позиции, на лидерских качествах, на предложение обществу тех проектов, тех законов, которые действительно имеют актуальность. Ну и естественно, демонстрация единства. Я полагаю, что с этим будет сложнее, потому что качественный уровень парламента, который, как вы абсолютно справедливо сказали, такой, что многие люди не имели, скажем, возможности участвовать в власти. И, кстати, эти многие бравируют. Я не говорю, что это опять-таки хорошо или плохо. Вот, но для, должно пройти время, чтобы он притерся, чтобы он как бы сработался, учитывая, что... на майна сейчас? Нет. Но дело в том, что все приходится делать на ходу. Раз эти процессы пошли, значит, люди взяли на себя ответственность. И здесь ответственность идет тех политиков, которые говорили, что они будут делать для людей. И ответственность, безусловно, тех людей, кстати, за что меня и критиковали не единожды. Говорят, что, типа, э, что ответственность избирателя, в общем-то, это вещи, я как-то пытаюсь на это натолкнуть. А как вы хотите, люди, если вы голос это вы тоже взяли часть политической ответственности на себя. Наши люди еще року голосуют, а потом скаржатся на Вопрос, те, кого брали. Я, знаете, как бы я против того, чтобы заигрывать с людьми, что вы это есть ошибаются политики, есть ошибаются люди. И вопрос такой, чтобы это не просто понимать, что есть такое слово ответственность. И это слово очень важно. то, что я вам говорю, я, в общем-то, думаю, стараюсь говорить так. И я понимаю, что многим мои слова могут не нравиться. Но, в общем-то, если не нравится, так можно не говорить. Но если есть такие риски, то почему мы не должны объяснять? Если мы говорили это и во все времена, вот сколько лет профессии, ты всегда людям говоришь довольно неприятные вещи, находясь ты там во власти, в оппозиции. И, конечно, вопрос не в том, что ты хочешь это сказать, но есть кому сказать хорошие вещи. Таких людей и вот так вот. Но если, когда ты говоришь, давайте посмотрим на эти риски. Вот вы сказали, качество парламента. Я полагаю, что она ниже. Что возможности для вот этой притирки меньше временной. Что задачи, которые стоят, это очень серьезные вызовы перед страной. И здесь, кроме консолидированной деятельности парламента, это ключевой инструмент. Это этика работы должна быть в парламенте. Это должны быть, знаете, вот, чтобы мы не смотрели на парламент как место для ритуального мордобоя, как это делается, то есть как бы для выяснения отношений. Это должна быть, в общем-то, демонстрация Респектабельності, если хотите. Но, может, я воздаю желаемое за действительное, але я полагаю, що респектабельні люди, ані короткі готові щось рішати, іскати способи анісняти причини, чому у них не вийшло. це ближе внутрішні, що ви думаєте з приводу того, що Арсеній Яценюк пропонує формувати уряд за прикладом Єврокомісії? Чи можливо це в умовах тих, яких зараз сьогодні Україна? Но, безусловно, нынешние обстоятельства накладывают э, вот отпечаток на ну, то, как управлять. А по поводу Еврокомиссии или не Еврокомиссии, я не готов откровенно сказать. То есть, если это будет эффективно работать, то, пожалуйста, любая форма. Я здесь полагаю, что здесь... Ну, ну я не вижу. а публичные обговорения кандидатур, это Вы знаете, У нас в свое время и после революции 17 -го года избирали и командира, мы уже это проезжали. Вот я единственное, что, конечно, хочу сказать, то есть вещь, которую депутаты вам точно не скажут, но э, если даже кто-то будет смотреть этот эфир, то есть как бы не надо отменять у депутатов, депутатскую не снимать депутатскую неприкосновенность. Это уже столько лет идет, и я говорю, что в условиях нынешней жизни, да, вот депутатская неприкосновенность это некая, некая статусная вещь которые нужно дорожить, это как бы, скорее всего, не защита, куда, за которой можно спрятаться, а возможность, когда человеку дается что-то сделать. И поэтому так легко относиться, как с точки зрения политического популизма, я бы не стал этого делать. И с другой стороны, вы понимаете, вот та же отмена этой депутатской неприкосновенности, она, на мой взгляд, ну, кроме каких-то популистских действий, говорит, и так, многие депутаты, они и сейчас и справа, и слева, неважно. Если кто-то кому-то не нравится, независимо от депутата, его могут бросить, человека в урну, могут бросить понимаете, или в мусорный бак там, куда там, я не знаю. Вот. Вопрос заключается в другом, что вот статус народного депутата, это прежде всего ответственность народного депутата за свои поступки, слова, и это пример поведения для других граждан. Чем может народ контролировать, каким мужчинам? Народ поведение. контролирует по большому счету раз в году. Ну или как раз, когда происходит выбор. Вот это контроль за властью. Другие способы там общественный контроль, я к этому отношусь крайне скептически, потому что это, в общем-то, социальный лифт для многих людей, которые возглавляют э -э, скажем какие-то там это гражданские организации, это больше всего, наверное, лифт для продвижения на власть или для, во власти или для проведения политики. Я полагаю, что контроль это прежде всего выборы и э, апеллировать к народу постоянно, я считаю, это глупо. Это тогда неспособность. Если народ тебе делегировал полномочия, что ты руководишь страной, то, пожалуйста, распоряжайся этой властью. И если ты плохо и распоряжаешься, то тогда тебя на следующий, в следующий раз не изберут. Это, я считаю, это самый эффективный способ контроля. Все остальное уже, извини, это уже борьба при помощи людей за решение каких-то политических задач. То есть я полагаю, что вот в этом случае очень важна именно работа внутри тех органов власти, которые вот выбрали люди. Я полагаю, вот эта ответственность прежде всего человека за то, что он должен делать. Эксперты пророкуют новому уряду недолгий срок работы. Что вы, думаете, что Ой. вы знаете, вот всегда мы этим самым сообщаем энергию на длительной. Знаете, нет ничего постоянного как временное. Вот я в свое время приведу пример, когда Николая Азарова избрали в 2010 году премьер-министром, сказали, что это технический премьер с мая до сентября. Он оказался самым долгим премьером вот, по времени нахождения в кресле за всю историю независимой Украины. Когда говорят, что эти выборы через полгода будут, но вы знаете, у страна как бы, стране нужны действия не выборы, потому что выборы ⁇ это имитация политической работы, то есть либо какой-то из этапов, который позволяет как-то сделать какой-то важный шаг, а потом же вся э, вещь строится не на выборах, а уже в рутинной этой работе, потому что это совершенно другой образ жизни, образ мысли и совершенно другой формат поведения людей, где уже не надо кричать на ток-шоу чего-то там, или в эфирах, или на митингах, а нужно какие-то люди будут ждать конкретных шагов, порой незаметных, порой э, невидных как бы вот не с первого взгляда. да, но я полагаю, что вот прежде всего я бы сосредоточился на каких-то действиях депутатов, потому что если так говорить каждые полгода, вы же понимаете, каждый год количество людей, которые участвуют в выборах, сокращается, Ну, чтобы мы себя там иллюзиями не тешили. Понимаете, яка історія? Я вам дуже дякую за розмову. На жаль, наш час завершується. Я хочу глядачам нагадати, що у нашій студії був Євген Копадько, він політолог і соціолог. Я вам дякую, що ви весь цей час були з нами. Не перемикайтеся, зустрінемось. Musica